Мы ощущаем себя небом, и пролетающие мимо птицы не могут помешать нам. Наш ум — небо, а наше сердце — бескрайнее море. Это и есть медитация. Медитация на берегу моря. Рано утром на восходе солнца приходим на берег моря, садимся в позу лотоса, полулотоса или по-турецки, кому как удобно. Полностью расслабили все тело, спина прямая, руки расслабленно опустили, взгляд направлен вниз под 45 градусов. Глаза слегка прикрываем. Взгляд направлен вниз. Кончик языка касается неба. И отпускаем все зажимы. И делаем глубокий вдох и глубокий выдох. Про себя проговариваем вдох, выдох. И после этого почувствуем наше дыхание. И, находясь в этом положении, медитируем.